Добрый вечер в прямом эфире 34-го телеканалу программа «Погляд». Сегодня наш гид, заступник головы областной и державной администрации Иван Ступак. Приветствую вас, Иван Иванович, 6 шестой студии. Сегодня наша основная тема – это разработка комплексной программы по защите от опол снижения населения У нас есть сюжет на эту тему, и я бы хотела предложить вам его посмотреть сначала. 1997 рік техногенна аварія на житловому масиві тополя вразила весь світ. Головною причиною сувів на тополі вчені називають особливості ґрунтів та підтоплення їх підземними водами. Це було ужасна. Люди переживали. Ми були в шокі. від цього. була дійсно паніка і було дійсно страшно. Ситуація ускладнилась накладанням багатьох техногенних факторів витоку з водонесучих комунікацій, підрізка та перенавантаження схилів, відсутність або поганий стан зливової мережі, неправильний збір поверхневих вод та комплексного рішення через відсутність фінансування. Ця проблема ні разу не отримувала. На протяженні 10 років ніхто цією проблемою не займався. Я сам обходив ось ці всі дама, які знаходяться в районі склона. Ситуація там нічуть не змінилася з того періоду. 2012 рік, вперше з моменту аварії, для запобігання розвитку небезпечних геологічних процесів у місті Дніпропетровську було вирішено терміново створити міжвідомчу комісію. За останні кілька місяців заступник губернатора Іван Ступак провів ряд нарад із залученням фахівців та вчених по заключенню Київського зонального інституту проєктування громадського будівництва Вода під паджиломасіо є это бесспорный факт. Осадочные воды, воды, которые идут в водонісущих і водоотвадящих комунікацій. Вода дренирует, попадает в подвалы, попадает в массив. Остаточные наукові дослідження вчених будуть вже готові за місяць. Тож після їхніх рекомендацій буде сплановано наступний етап робіт. Мы работаем в прямом эфире, у телефона 740-1041, 740-1042 и 740-1043. Обязательно звоните, ставьте свои вопросы. Сегодня впервые, после 97 в этом году впервые, после трагедии 1997 года, так активно заговорили о программе спасения жил Тополь от оползней. Специалисты говорят: вот вы предлагаете программу, которая включает спасение сразу нескольких районов. Это жил Тополь и часть проспекта Кирова в районе Рубальской Балки. Эти районы взаимосвязаны. Вот какая основная причина оползней здесь? Ну, хочу в первую очередь сказать то, что. Самое главное. Говорили о проблематике, связанной с инженерной защитой тополей давно. Единственный вопрос, почему не было, не было логического завершения разговора, они не пришли в какую-то действенную плоскость, в плоскость каких-то изыскательских и предложений, чтобы решить эту проблему глобально. Речь идет о том, что у нас на тот период, когда были трагические события, связанные, как раз я говорю, в 1997 году, были связаны с обрушением жилого дома и нескольких детских дошкольных учреждений. Тогда проблема стояла, выделялись какие-то средства. Незавершенность этой проблемы привела к тому, что на сегодняшний день мы не избавились от этой проблематики, она продолжает существовать и существует достаточно серьезно, потому что вот сколько мы не встречаемся и не бываем с инженерами, специалистами научно-исследовательских институтов, которые мы привлекали в результате созданной нами комплексной группы для изучения проблематики, связанной с оползнями на тополях, все время у нас возникают проблемы. Дома у нас находятся в зоне как раз рискованный. Речь идет о том, что эта проблема возникла не вдруг и не сейчас. Речь идет не о подземных водах, потому что сам склон, если вообразить сейчас, то у нас для того, чтобы вода поднялась, она на тот период проектирования и застройки самого же массива находилась на 110 метров. Сейчас она находится на 10 метрах. Потому можно сказать однозначно, что склон с момента его строительства, а сама история строительства, мы не, являемся, или не являлись на период, когда мы создавали эту комплексную группу, которая будет заниматься не являлись специалистами после э, многократных встреч с специалистами, инженерами, в том числе, которые знают историю самого жилмассива, как он строился, какие технологии применялись при строительстве жилмассива. Можно сделать вывод, что вода там не появилась, она просто была создана человеком, эта ситуация. Сам проект, который был на тот период, подготовленный специалистами градостроения города при еще при Советском Союзе, предусматривал прохождение лесовых грунтов за счет бурения или забивки свай, чтобы пройти эти лесовые грунты до 100 метров. Если бы на тот период а город нуждался в массовой застройке, нам нужно было решить жилищные проблемы наших, нашего города. Нам необходимо было массовое строительство, и потому времени для того, чтобы изготавливать сваи, не хватало, потому что мы, если мы бы столько свай, которые были необходимы на тот период, мы поставили в производство, то нужно было десятилетие, чтобы их изготовить. Потом принято было решение, было подготовлено проект, с которым наши специалисты на тот период согласились. Это была массовая подготовка площадок. Замачивание грунтов многократное, их искусственное проседание, строительство, подушки, на которые сооружались эти дома. То есть вода с самого начала, с момента закладывания фундамента, загонялась в этот склон. Плюс к этому десятилетняя, скажем, безбожная подача воды и утечка этих вод из коммуникаций, которые да, на бесхозяйственность, да, бесхозяйственность позволяли склону напитываться водой. В результате у нас на сегодняшний день воды находятся на достаточно высоком уровне, и потому устойчивость грунтов и устойчивость наших массивов на сегодняшний день проблематична. Но когда мы уже знаем о причинах возникновения оползни на Тополе, в других районах, что можно сказать о программе спасения этих районов? На сегодняшний день подготовлено, у нас работал достаточно известный Киевский институт и привлекали специалисты наших проектных и строительных научно-исследовательских институтов города Днепропетровска. На сегодняшний день пришли к однозначному решению. На основании проведенных исследований, у нас есть отчеты этих уважаемых ученых, что проблематика, которая существует на тополях, она еще терпит определенное время, но проблему вод на топляк нужно решать немедленно. Мы подошли комплексно к решению этой проблемы. Первая задача ⁇ не допустить попадания в склон осадочных и техногенных вод. Это первое. И для этого необходимо в первую очередь переложить все сети, капитально отремонтировать ливневую канализацию, привести в порядок все коммуникации, которые на сегодняшний день находятся в аварийном состоянии. Почему я об этом говорю? Потому что если бы я мог продемонстрировать сейчас, что произошло, то, да, да на этом примере вот сейчас свойства лесовых грунтов: если они сухие, дом стоит; дом стоит. если они мокрые, что да. дом либо просядет, либо… Да. он будет... проседает. То есть устойчивость сама. Либо мы понижаем… Главное не допустить намыкания, на да. там воды. либо мы понижаем сейчас уровень вод, который находится в склоне, либо у нас будут проблемы, с которыми мы можем Плюс к этому мы с отчетами, которые научно-исследовательские институты нам предоставили на сегодняшний день, мы взяли полностью геологию, мы взяли устойчивость грунтов, несущую свойства грунтов, сделали соответствующие анализы. Мы готовы эти материалы предоставить ведущим институтам на сегодняшний день, и единственный по объяснению наших специалистов – это итальянские ученые, которые имеют опыт работы именно вот с такими грунтами, склонны по укреплению в которых они уже работали неоднократно в мире. Они берутся на основании наших научно-исследовательских работ провести соответствующие исследования и предложить мероприятия по укреплению сейчас как раз самого массива и предотвращению возможности каких-то негативных последствий. У нас есть сюжет, где, собственно говоря, изучают звучат мнения ученых по, тем, по тем процессам, которые сейчас происходят на Тополе с грунтом. Давайте посмотрим. На даний момент дослідження вчених вже на останньому етапі, після висновків якого будуть вироблені першочергові дії щодо інженерного захисту цих територій. Росмотрювати як живої організм. Що вот, вот получається? Є то у нього болезня, є та у нього хороше состояння через ніяк время... рімені. вот буквально, может где-то произойти какая-то аварийная утечка. То есть все время происходит динамика процесса. То есть то, что мы видим сегодня, это мы видим сегодня, на сегодняшний день. Проект, чем скорее мы его проводим в жизнь, тем оно актуально. Это наша работа актуальна. Нужно рассматривать вопрос о увеличении стойкости самого массива. Но то, что можно сделать сейчас, по крайней мере, позволит нам сейчас выиграть время. Выиграть время, удержать массив в том положении, в котором он находится, а не на видео. Катастрофы нет. Время у нас есть. Поэтому мы не будем откладывать, сейчас приступаем к работе. Договорились? Все, ребят, за работу. Я хочу напомнить, мы работаем в прямом эфире, его телефоны 740-1041, 740-1042 и 740-1043. Обязательно звоните. Мы увидели сюжет. Самый главный, наверное, вопрос, который сейчас тревожит наших зрителей, а есть ли угроза жизни, жизнедеятельности людей на этих районах? Ну, вы слышали результат совещания, которое буквально было две недели назад. Угрозы сейчас реально нету, но могу сказать достаточно четко, что каждая капля воды, которая попадает сейчас в клон, это шаг в сторону каких-то негативных последствий, которые могут ожидать нас в будущем. Для того, чтобы этого не отпустить, мы должны провести первоочередные мероприятия, начиная с тех инженерных мероприятий, которые предусматривают сейчас проектные исследования и заключения специалистов, они дали целый перечень неотложных мероприятий, которые нужно провести. Я уже говорил о замене несущих коммуникаций, которые ведут сейчас к вернее, по крайней мере, с проседанием домов, произошло на изгибить. Э -э деформация на трубопроводов, которые сейчас не отводят, а наоборот сбрасывают воды в подвалы. Мы проводим уже, и аварийная служба занимается на сегодняшний день, осушивает и выкачивает воду из подвалов. Плюс к этому осадочные воды, которые на сегодняшний день за счет неправильного проектирования и формирования отмосток позволяют той, э, осадочным водом попадать под фундамент и попадать в подвалы. Это тоже одна из причин, которые ведут к деформации домов и происходит определенное… У нас уже есть звоночек, давайте да. послушаем. Добрый вечер, вы в эфире, задавайте свой вопрос. Добрый вечер. Добрый вечер. Моя фамилия Коваленко, я живу на жир массиве Тополь 3 вы слышите, нормально? Да-да-да, слышно вас. О, э, в 23-м доме, это ниже школы номер 80. выходе с площадки школы, и вся вода, я ходила прослеживала, вся вода, когда талые воды, когда большие дожди, течет прямо с Запорожского шоссе по дороге на площадку школы, и через этот разрушенный бордюр течет э, под стены 22-го дома. Там уже такое море собирается, пройдет дождь, а вода, э, пока не превысит уровень, вытекает еще 2-3 часа оттуда, но еще и остается, а остальная водичка, она же впитывается. А вы же знаете, что водичка себе всегда дорожку найдет. И никому дела нет. Спасибо большое за вопрос. Я понимаю озабоченность наших телезрителей, знаю эту проблематику. Я неоднократно был на месте как раз возле 80 школы, знаю, что э, осадочные воды, которые сейчас идут за Прошского шоссе. Но если мы сейчас будем делать какие-то отбойники, будем изменять движение, причем необоснованно, не на основании каких-то вертикального планирования, которое мы нам предложил граждан проект. После того, как мы проведем эти и закончим э, исследования, мы проведем капитальный ремонт внутриквартальных дорог, по которой предусматривает горизонтальное планирование всей территории. У нас не будет таких стоков, потому что если мы сейчас поставим где-то отбойник или бордюр, вода пойдет не под 22-й, пойдет под 32-й. Она дорогу найдет. Кому-то поможем, а наоборот создадим проблемы другим домам. Поэтому здесь нужно как раз э, научно обоснованное решение. Во-первых, воды нужно улавливать. У нас на втором тополе, кстати, нет вообще ливневой канализации, как оказалось. Поэтому ее нужно сейчас проектировать, а это не один десяток миллионов гривен. Поэтому сейчас хотелось бы сказать, что старые ливневые канализации подлежат капитальному ремонту. На втором тополе их нужно полностью строить с нуля. А насколько времени рассчитана на вот программа? Вы говорите, она очень комплексная, естественно, она очень затратная в плане ресурсов человеческих, в плане исследований. А сколько времени понадобится, чтобы ее реализовать? То, что можем сейчас, мы делаем сейчас. И жители как раз жилмассивов Тополей и Рыбальской балки об этом знают и видят, потому что постоянно наши сотрудники находятся там, ходят ученые и делают соответствующие измерения, то, что касается программы. Программа рассчитана на 4 года, но, возможно, ее можно было решить и раньше, если бы не проблема, связанная с финансами. Речь сейчас идет о, о финансах. Они... Поговорим, да. сейчас примем еще один звоночек и поговорим про финансы. Добрый вечер, вы в эфире, задавайте свой вопрос. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер. Иван Иванович, это вас беспокоит с военного городка, да. У нас вот девятый дом, уже вот почти две недели, вот, с канализацией, вода в подвале, дом усадку дает. Адрес назовите. Аэродром дом 9, квартира 23. Хорошо, разберемся. Финал, очень много да, таких авиа, будет... авиаторский, он как раз э, находится несколько в стороне. Не думаю, что там речь идет о грунтовых водах или поступлении. Скорее всего, это да? внутридомовые сети, которые тоже у нас оставляют желать лучшего. Мы говорили о финансировании да. программы. Во сколько Программа, она обойдется? возможно, могла бы быть осуществлена в достаточно сжатые сроки, потому что я знаю, что не терпят от, отлагательства эти проблемы. Но речь идет о не одном десятке миллионов гривен только сети переложить, нам посчитали, что это будет стоить ну, порядка 30 миллионов гривен. То, что касается э, опыта работы, наши специалисты, как раз ученые, киевские, говорили, что у нас в Волгодонске опыт работы мы как раз по перекладке и по восстановлению жилого фонда, который был в аварийном состоянии, именно по такой же проблематике, связанной как на Тополях и на Рыбальском Балке, оценивается 25%. общей оценочной стоимости всей жилой застройки. А в состоянии местный бюджет э, подтянуть такую программу? Нет, областной, не городской бюджет пока не в состоянии вытянуть эту проблему. Потому ее нужно будет выносить на республиканский государственный уровень. Я хочу сказати, далі в нашій програмі поговоримо про перебіг виборчих парагонів. Іван Ступак, кандидат у народні депутати України по виборчому округу номер 26. Це Бабушкінський район та частина Кіровського. Згідно заяв мешканців цих районів, були розроблені та реалізовані спеціальні проекти і програми Івана Ступака. переходим во второй части нашей программы. Вы также являетесь еще и кандидатом в народные депутаты по мажоритарному округу. Почему вы решили попробовать свои силы на мажоритарке, а не в партийном списке? Ну, что касается как раз именно вот этого выбора. Если мажоритарщик на сегодняшний день может приложить свои усилия и понимать, что хочет от него избиратель, то это, конечно, лучше работать напрямую. И здесь как раз выбор касается именно мажоритарной системы, потому что общий партийный список не предусматривает такого вот активного и присутственного действия на своих избирателей, перед которыми ты будешь нести ответ. Сегодня у нас наши избиратели, жители Бабушкинского Кировского района, могут определиться и сделать свой выбор. На пять лет, пять лет я буду рядом с ними. Я присутствую Практически в каждом микрорайоне, возле каждого дома, я знаю, что я говорю, потому что проблемы, которые касаются этих жителей на сегодняшний день, мною решаются. И а какие основные проблемы? Вы, наверное, уже провели много встреч, уже знаете, как бы болевые точки своих, своего округа. А какие они и вот, наверное, ваши шаги как уже народного депутата по устранению этих проблем? Здесь спектр проблем достаточно широкий, мы о нем можем говорить весь вечер, и он не закончится. Я тоже думал первоначально, что проблемы, которые мне придется решать, они будут достаточно глобальными, которые будут стоять передо мной как возможным там, кандидатом в народные депутаты. Но когда мы сталкиваешься там, уже с непосредственными проблемами, которые волнует наших жителей города Днепритрос, частности Бабашинского, Кировского района, то опускаешься на землю и понимаешь, что и нужно жить их проблемами. Это проблемы жилищно-коммунального хозяйства, это проблемы пенсий, это проблемы зарплат, которые... проблемы досуга, защита жизненного пространства, которое люди пытаются отвоевать сейчас. В период общего каналия демократии, которая у нас была, мы, начиная с 1991 -го года, у нас получилось так, что право сильного, получил на приоритет. У нас есть один звоночек, сейчас мы послушаем жителей. Добрый вечер в эфире, говорите. Добрый вечер. Добрый вечер. Это вас беспокоит с инженерной 12. Мы хотим поблагодарить Ивана Ивановича за работу, которую он крышу перекрыли, и трубы поменяли. Мы очень-очень ему благодарны. Человек, который много-много делает для людей. Спасибо вам, Иван Иванович, за вашу заботу, которую вы делаете. Ну, низкий вам уклон даже. Спасибо. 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 вам за звоночек. Ну, это как раз звонок и является таким ярким отражением, что есть глобальные вопросы, которые можно бесконечно обсуждать, что делают наши политики местного пошиба, которые пытаются объяснить людям, что они будут решать в геополитическом или каком-то глобально-космическом масштабе. Но если Опускаться на землю, то нужно людям поворачиваться лицом и стараться не слышать, а у... понять людей, что они хотят. Потом будешь возвращаться как раз к проблемам лично-коммунальной хозяйстве. Люди хотят жить в нормальных условиях. Время уже пришло. Какие будут ваши первые шаги, уже как нардепа? Вот, возможно, есть какие-то а уже. Они предопределены. Мы с вами говорили, как раз в первой части нашего разговора. Речь идет о. Программе, то есть да, программе инженерной защиты территории. В одну секунду мы ее не решим. За год мы ее не решим. Ее нужно будет решить как раз на протяжении 3-4 ну, да, лет. С... И, да, и с учетом возможностей, которые мы получим в результате выборов. И я думаю, тот комплекс мероприятий, который мы запланируем, он как раз и рассчитан на этот период. Причем глобальный вопрос, который подлежит решению. Его нельзя откладывать просто его положить под сукном, сказать, что я имел возможность, но не сделал, я не смогу. То есть вы придете потом и отчитаете за эту проделанную работу, про программу, программа будет завершена, если у вас будет полномочия, насколько я понимаю. Я в этом уверен. Также в вашей рекламе обозначен вектор развития. Что это такое, что это проект, направление? Расскажите, пожалуйста. Ну, это одно из направлений, которые мы в свое время Работая как раз вот по этим микрорайонам, мы обратили внимание на нашу молодежь, которая к нам обращалась как раз по вопросам проведения своего досуга. Как раз в летний период люди, которые не смогли выехать на летний отдых, как у нас было раньше принято, мы выезжали на, на море, Все. в этом году они остались возле своих подъездов, нужно было определить там, какой уровень их незагрузки. Виртуальная жизнь, которую наша молодежь пытается им сейчас проводить это возле компьютера, то активный образ жизни предусматривает как раз наша программа Молодежная вектор розвитку. Люди молодые, которые сейчас могут самовыражаться именно вот в этой программе. А также я знаю, что в рамках этой программы вы инициировали борьбу с, скажем так, нелегальными точками по продаже алкоголя. И. Опять же, мы все все здесь взаимосвязано. У нас как возникает какой-то вопрос, мы его начинаем решать, и возникают какие-то попутные, то что касается как раз вот нелегальных каких-то и, может быть, не совсем законных питейных заведений, которые на сегодняшний день сильно плотно приблизились как раз к спальным районам. Наша молодежь, не знает и не имея сферы применения, не имея возможности на спортивных площадках, при их отсутствии, несмотря на то, что мы их сейчас активно ставим, устанавливаем, вынуждены как раз у подъездов распивать спиртные напитки. Ну и, конечно, в результате приходят на скамью подсудимых, в результате каких-то пьяных и непонятных разборок, которые могут возникнуть во дворах, особенно в ночное время, когда наши... Такие заведения работают круглосуточно. Ну вот, когда вы начали инициировать борьбу с такими точками, наливайками так званными, которых вообще нет документов, вы получили очень много критики от своих оппонентов. Вас обвиняли чуть ли не в гонении на малый бизнес. У вас есть, что ответить на вот эти вот обвинения? Ни, ни о каком гонении речи быть не может. Мы конструктивны пытаемся решать проблемы с владельцами этого малого бизнеса, как мы его называем. Если люди контактные, они дают гарантии, что они не будут осуществлять торговлю в несанкционированном месте, несанкционированных каких-то объемах и в несанкционированное время. Речь идет о том, что цивилизованные страны, к примеру, Чехия пошла как раз на такие более радикальные меры, запретила торговлю крепкими спиртными напитками у себя в стране, мы сейчас только говорим о том, что есть определенное время, которое предусматривает продажу и предусматривает возрастной категории людей, которым можно продавать спиртные напитки. У нас осталось буквально две минуты эфирного времени. И последний наш вопрос. Вот на ваш взгляд, вот говорят, учитель от Бога, врач, врач от Бога, учитель с большой буквы. А как вы представляете, вот, как в вашем, в вашем понимании выглядит идеальный народный депутат? Ну это в первую очередь человек. Ну, какими качествами должен обладать Человек, который не только умеет слушать, но и в состоянии услышать. У нас много кандидатов, которые ездят по своим округам, все слушают, но никак не могут услышать реальные нужды людей. Я умею слушать и услышать. Поэтому еще хотел бы хотел отметить такой вот нюанс. На сегодняшний день многие разыгрывают патриотическую карту, как принято называть в политике. Речь идет о том, что если ты вышел на массовое мероприятие, в вышиванке, значит ты патриот. Но если ты делаешь монотонно каждый день свое дело, которое получает позитивные отзывы, Наших заграждан, то ти не патріот. Викорищаті істинний патріотизм. Істинний патріот, котрим може услышати і може делать для людей тому, що мені нуждаются. Я вас благодарю за разговор, Дякую за розмову. Ефір програми Погляд вичерпано глядачам. Нагадую сьогодні нашим гостем був заступник голови обласної державної адміністрації, голова міського осередку партії регіонів Іван Ступак. Я запрощаюся. Хай щастить. Залишайтеся з 34 четвертим.